Всем привет! Сегодня я была на улице, очень было жарко. Я хотела снять для вас что-нибудь смешное, и там даже было пугающее для меня немного, особо смешное, в принципе. Ну, что-то я не знаю, что ли не получилось, не знаю, что-то не получилось у меня. Там что-то моя подруга все смеялась, она хотела быть моим оператором, но засмеялась. Так что мне лучше снимать одной, чтобы я снимала. И, короче, сейчас я опять буду пить таблетку. Уже от кашля у меня горло не болит, температуры вообще нету со вчерашнего дня или даже после вчерашнего. Короче, в любом случае у меня есть кашель, и это тоже надо исправлять все же. Так что сейчас и будем его исправлять, точнее начнем. Так, вот эти таблетки. Сейчас я покажу. Так, сколько же они стоят? Я опять сказала, стоят. Кстати, 8 рублей стоят они всего. Мукалтин. Сейчас его надо, кстати, в водичке растворять. И сейчас и будем, собственно, это и делать. Давайте начнем. Вот. Извините. Вот эта таблетка, я ожидала более крупнее. Нет, это только упаковка. Вот таблетка, она маленькая. Вот, посмотрите, на ладони. Короче, сейчас бросим. Она пенится. Я вроде, да, я это пила. Сейчас она распузырится вся. И она будет такая кисленькая. Мне ее тогда неприятно было пить. Но я не знаю, все равно пить надо. Так что ладно, выпью как-нибудь. И с кривоты попробую. Такой звук издается странный. Может, вы услышите? Так, где у меня динамик? Надеюсь, вы услышите. Нет, серьезно. Сок такой прикольный. А вода невкусная, наверное. Какая-то зеленая. Превращением зеленая. Ребята, она всплыла. Может, вы сейчас услышите? Я вроде даже отсюда слышу. Наверное, это вы услышите. Ладно. Фу, так пахнет неприятно. Ладно, пьем. Ребят, тут немного осталось. Я хочу растворить меня на языке. Она уже ломается. Кстати, она вкусная. Соленая. Кислая. Кстати, это прикольно. Надо было мне ее не растворять. Да. Во рту она вкуснее была. Так, ладно, ребят, это видео и так подзатянулось. Так что